Можно я вам задам такой странный вопрос? Вы никогда не заходили в общественную уборную? Заходил. Вы видели, как это все выглядит? Я видел. Вы думаете, это все делают черные, косоглазые евреи? 5 утра уже не так весело, разобью тебе ебло пенисом. Вокруг будто сон, усы как у сома. Странный джентльмен, он онемел. У него нет гитары, но полный рот виагры. Наши игры и наше дело правое. На луну воет в октябрь один парень. От него пасет рыба и чуть-чуть нафталином. Здесь капитализм, это когда чебуреки гнут Ваньку. Он теперь инвалид, инфантилизм масс, но не каловых. Жук колорадский по праву ест твой нос картофель. Тебе приснится трюфель, громко хрюкнула во сне. Вкладыши вместе с жвачкой проглотила. По телефону просят заплатить. Шлю нахуй, это была ее мать. Неловко вышло, но я не сдаюсь, пойду утоплюсь. Это ко всему плюс, тогда они поймут что-то. Что-то они поймут.